Смотрите, что я хочу добавить. От нас, может быть, есть некоторые задачи, которые выполняются в больших масштабах, а есть маленькие задачи. И даже если вы сделаете маленькую задачу, маленькое что-то, это тоже выполнит огромную, огромную задачу. Просто если вы видите какое-то определенное видео, допустим, про Пашу Павлова, делайте репосты. Это же не сложно. Это просто несложно. Это взять, посмотреть и сделать, и поснуть. Или лайкнуть, или сделать репост. Конечно же, хорошо приехать на суд, конечно же, хорошо поучаствовать, конечно, хорошо вникать вообще, что происходит в обществе, вникнуть в какую-то определенную проблему. Это еще лучше, поучаствовать в этой проблеме. Или чем больше нас, тем мы сильнее, понимаете? Чем мы отличаемся от системы? Системы. Тем, что система, она огромная. У Не системы организована, у них как воины, у них есть порядок, у них есть дисциплина, алгоритмы, алгоритмы действий и так далее. И этим они сильны. Чем слабее мы, и система имеет сильный дух, она идет против нас. Чем мы пасуем, чем мы проигрываем, тем что мы разобщены. Так вот, чтобы победить систему, мы можем победить систему систем. Мы не сможем победить систему разобщением или пассивным духом, или какими-то определенными другими своими маленькими целями. Мы сможем победить систему системой. Армию можно победить армией. Про один в поле не воин. Никогда мы не победим систему, если мы будем один. Вот Паша Павлов, да? Давайте создадим тоже армию. Армию людей, которые идут против беззакония, против системы, против мафиозных каких-то определенных структур. Ее нужно победить. И победа начинается с нас. Не нужно делать какие-то большие цели, ставить. Победа, начни просто репостить видео. Это первый твой шаг, который ты можешь сделать сегодня. Прямо сейчас, если ты видишь это видео, возьми и перепост. Возьми, сделай лайк, это не сложно. Все равно мы сидим где-то на диване, или едем в машине, или сидим в офисе, или где-то работаем. Маленькие шаги, они делают достижение больших шагов. То есть малые шаги, потом большие шаги. Мы можем победить, если мы будем огромной армией. Нас победят, если каждый сам для себя. Знаете, проблема, я не хочу сейчас, может, не хочу кого-то оскорблять, но есть такая поговорка, моя хата с краю, я ничего не знаю. Знаете, это как поговорка украинцы, которая была давным-давно, да? Моя хата с краю, я ничего не знаю. Так вот, чтобы эта хата с краю не была, и чтобы она не была развалена, твоя хата, нужно эти хаты что сделать? Сделать общество, сделать сообщество, воссоединиться. И вот как только мы воссоединимся, ДОСТа, Торнадо, э, какие-то еще организации, да, воссоединимся в огромную систему, в огромную команду, в огромную армию. Мы этой армией сможем победить все. Мы сможем поразрушать эти мафиозные структуры. Но если мы будем каждый сам за себя, мы всегда проиграем. Огромную систему ломаем огромной системой воссоединяемся, создаем свою армию, побеждаем и просто-напросто реформируем Украину. И Украина рано или поздно будет вильной, вильной от беззакония, вильной от этой всей мафиозной структуры. Мы победим. Якщо ми кожен з нас какой якийсь определенний шаг, посоєняйтесь к нам, Извините за укра за російську мову. Я можу розмовляти українською мовою, але краще я можу доносити мислення російською мовою. Пробачтеся, пробачте мене, я вивчаю українську мову. Я розумію, що рано чи пізно ми всі прийдемо до. Высловление украинской мовы, ну сегодня именно я вот так сказал. Поэтому присоединяйтесь, друзья, делайте маленькие шаги, мы вас ждем в своей команде. У нас очень сильные лидеры, Паша, Руслана Нищенко. лидеры сильные. Вот давайте за этими лидерами идти, потому что мы выбираем совсем других лидеров, которые погрязли в коррупции, в нарко... на наркотрафиках и каких-то вот этих лидеров, непонятно с чем они связаны, откуда у этих лидеров колоссальные деньги. Есть другие личности, за которыми мы можем идти. И вот если мы пойдем за этими личностями, у Украины будет будущее. А если мы отпасуем, пойдем куда-то в другое направление и выберем колбасу, с этой колбасой рано или поздно придет время, и у тебя не будет этой колбасы. Потому что ты сделал неправильный выбор. Друзья, репостим, лайкаем, делимся, вникаем, участвуем, приезжаем, думаем. А выбор делать легко. Очень легко. Сейчас все научились хорошо размовлять. Кто украинскую мову, кто российскую. Ну, дуже яскраво, сладенько преподносят информацию. И я разумею, вам дуже важко разобраться, кто есть кто. Но я вам подскажу ориентиры, я вам подскажу маятники. Придите ко мне домой и посмотрите, как я живу. Посмотрите, что я ем, что у меня в холодильнике. Посмотрите, во что одет я, во что одета моя семья. Посмотрите, на каких машинах я езжу, посмотрите тех паспортов, когда я их купил. Посмотрите, где я живу, в каком доме и откуда он мне достался. И вы ответите на вопросы, на все, кто я есть внутри. Но если вы приходите к человеку, который во время войны покупает машины дорогие, если вы приходите к человеку, который ходит во время войны в брендах дорогих, если вы приходите к человеку, и они жрут, не живут, а Катаются, как вареники в жиру. Неужели вы не понимаете, что во время войны такого быть не может в априори? Не может. Не может. Вот вам лактусная бумажка. Вот вам маяки, на которые вы должны иметь направление. Думайте.